выполняем демонтаж фильтрующего элемента. Как правило, он крепится на болтах. Сняв фильтр, сравниваем с новым. Новый фильтр должен быть абсолютно идентичен по всем параметрам. Уплотнитель на фильтре может быть смонтирован на него, либо может идти отдельно. Замена уплотнителя, в нашем случае это резиновое кольцо, идет в комплекте. Замена уплотнителя обязательно. Устанавливаем новый фильтр и затягиваем крепление с нужным моментом. Производим очистку поддона жирорастворяющим средством и протираем ветошью. Если поддон был на герметике, необходимо его удалить щеткой, а также удалить герметик с корпуса КПП.